Артюр Рембо. Наказание Тартюфа. Перевод Олега Густова. Диссонанс, диссонанс страстей сердечных пот, сутаной смоляной и рученькой в перчатке, когда он уходил, счастливый, без забот, без зубы рот в слюне, весь жжет. Ужасно сладкий, когда он уходил, молитву сотворя, какой-то негодяй схватил его за ухо, да грубо обругав дитя монастыря, сутану разодрал от рукава до брюха. Наказанье. Лоскут одежонки обвис, и прощенных грехов четки высыпались прямо в сердце его. Но Тартюф не смутился, исповедовался и, хрипя, помолился. А паршивец был рад прикарманить наряд. Оп! Тартюф оголен с головы и до пят.